Скоро все переедут в Казань. Почему? Потому что цены на квартиры уже перешли все границы. Зачем вам студия однушка за 15 миллионов? За что? Просто за эти же деньги можно купить полноценный дом с участком в 5 минутах езды от Казани. Мы уже начали строить эти дома в коттеджном поселке Сезоны. Здесь тихо, красиво, спокойно. Сейчас дома находятся на этапе фундамента и возведения стен. Можно уже сейчас выгодно забронировать стоимость, чтобы не переплачивать потом. Напишите Сезоны в комментариях, и мы отправим планировки и стоимости наших домов.